Если ваша стиральная машина Hotpoint или Invisit не включается или выдает на дисплее ошибку F12, то в первую очередь необходимо померить питание на сервисном разъеме. Снимаем крышку сервисного разъема. Здесь у нас 5 контактов. Третий сверху это общий, четвертый это 12 вольт, пятый это 5 вольт. Замеряете эти напряжения. Если напряжения все присутствуют, то необходимо прошивать модуль. Если напряжение отсутствует, то необходимо смотреть блок питания.